Здравствуйте. Здравствуйте. Я нашла игру Slime Ranger. И мы проходим в нее. Смотрите, что у нас идет. Такие слаймы. Загружается игрушка. И мы стоим тут. У меня уже все тут загружено. И вот смотрите, можно сделать это шарик. Можно и к ним слаймы. Это слаймы, которые не летают, но это можно розовые простые слаймы. А это в темноте. А если они не будут, то тогда они еще платят, собираем кристаллики. Надо потом еще. Ну, сейчас мы пойдем, соберем кристаллики и пойдем в слаймовый мир. Так, такую штуку. Видите, тут разные всякие кристаллики. Вот такой есть. Сейчас мы еще вот это. Эффект. Так, и пошлите в нормальный мир. Угу. Стоим. Так, смотрим. Идем туда. Собираем. Получится кого-нибудь накормим. Ой. Я туда зашла. Пошлите вон туда. Летать даже умею. О, там курица. Приземляемся. Ой, Петух, ты куда? Ой. Нет, сейчас тебя сидят. Даже если сидят, будет... Вау. Ладно, побежали. Поворачиваем. О, поворачиваем в ту сторону. Угу. Слайм у нас розовый и блестящий. Надо собрать ежик от слайма. Вот он. Ой. Тут уже надо поосторожнее быть. Вот. Убегаем. Убегаем. Ой. Идем задом. А, попались в ловушки. Убегаем. Что? Никого нету? Опять. Старый трюк. Водичка. Ладно, пойду-ка я обратно. Ай. Спасибо. Уже ночь. Надо уходить в город. Слаймов надо спасать. Залезаем куда-нибудь.
всякие зомби будут. Но... Ой, ты славный. Смотрите, что тут. Кошка. Ой, да. Может, ее надо покормить? Посмотрим. Чё? Она даже не ест. Ничего. Оставим на потом. Да. Давайте пошлите дальше. О, можно открыть, нет? Ой-ой. Чуть-чуть бы. Красивая ночь. Что это такое вообще? Ключ, может, у нас есть? Нет. Пошли в другой мир. Но там кошка, там всякие сланки будут. Но лучше перебудь. Ой-ой. Уходи, Гоша. Спрятаться. Иди. О! Что это за алмаз? Опять попались на старый трюк. Мне там злое, мне кажется. Да. Ай, мало жизни. Умрем. Уф. Надо через дорожку пройти. Уж какой-нибудь толк будет. Нет. Иди обратно. Бегаем в деревню. Тут тоже должно появиться. Надо... Я забыла, надо своих покормить. Сейчас будет ночь. Значит, выходят новые стаи. Ура! О, деревья. Даже не знаю, откуда это появилось, но это я даже видела вроде как. Но когда я буду спать, эти ворота закроются. О, можно улучшить. Свет? Это что? Чего? Зеленый? Розовый даже. Роза-черный. Так красиво. Морковь надо собрать потом. Как тут красиво. Лучше не было. Так. Что у нас тут есть? Морковь. Так, что мы исследовали?
надо проверить, где там у нас этопы над слаймом. Сначала их надо покормить. И бежим. Лучше не надо было мне туда их кормить. Они любят клубнику. Поровно. О, сразу. Сколько тут их телепортировалось? Я бы сказал, только один. Они все едят. О, может пойти в пещеру. Сколько у нас телепортировалось? У нас вроде какой-то должен быть. Вот, телепортатор. Или это неправильно? Ну, можно сказать, идем и берем. И вот. Смотрим, что тут уже синяя появилась. Что? Странно. И вот. Идем в дом. Эти улучшения сейчас я покажу. Заходим сюда. И тут уже 10. 9. Ай, денег не хватает. Поспим. Даже не выросла ни одной ягодки. И вот, о, бомба. Все, взорвётся. Надо покормить всех розовых клубничкой. Надо их покормить. У них только 2. Надо их... Я знаю, полакомиться. Ой, да. Еще влезть можно. Смотрим. 40 минут. О, еще один. Идем. Сейчас сделаем.
идем еще сюда. Идем домой и улучшим что-нибудь. Так, 50 рублей. И сколько это там? Вау! 11 левел. Посмотрим, что у нас осталось. Что улучшилось? Может, в игрушках вроде бы что-то улучшилось? Нет, в игрушках что-то должно быть. Новые. Скоро. Диско. Вот. Всякие новые начались. О, этот у нас уже есть. Ура! О, сейчас девятый. Может, это надо курицу? Не будем тратить деньги. Может, испытание сделаем? Ладно. Много чего. Надо еще в пещеру войти и сам собрать. Это там не кошка. Что? Кто-то что подвинул туда? О, надо забрать. Может, это там? Надо пойти в пещеру. Сейчас я вам еще пещеру покажу. Ой, не хватает. Сейчас накопим денежек. Не знаю, какие вот это. Будем думать. Ниже минус 5. А это будет больше. Это чуть поменьше. Ладно, пошлите. Еды больше нет, надо в пещеру сходить. О, вот какая у меня пещера. Тут шалуны, которые ничего не едят. Может, им что-нибудь надо в рот пихать. Вот, собираем яблочко, ягодки. А там у меня свободное. Можно, не знаю, всяких зомби сюда посадить. Что? А что там за дыра была? О, собираем будем. Надо, чтобы не крутилось. Вот, бой водой покормить. Я ничего не хотел съесть. Это нормально? Нет. Нет, нет, нет. Если они сейчас сильно съедят, они превращаются в зомби. Нет.
зачем? Ну ладно, я даже об этом не подумала. Давай. Ой-ой. Ладно, потом пойдем. Ой, какой яркий свет. Не могу. Ладно, может лучше поспать, чтобы все выстроилось. Что это тут за кристалл? Ну, всякие. Ну, красивые. Вот это кристалл. И всякие другие. Ладно. Очень красивые, конечно. Вылетаем. Повыше. Тихо, тихо, тихо. Задание. Давай к вот этому. Нет, нет, лучше не к этому. А к вот этому. Они всякие зелья дают. Да. Они всегда зелья дают. Это можно. Так, одна. Эй, ой, сразу бьет. Но мне эта игра очень-очень даже нравится. Ладно, подписывайтесь на канал, кому интересно было, ставьте лайки.